конкурс. Дети читают стихи для лабиринт.ру. Цирильсон Степан, 10 лет, город Москва. Александр Сергеевич Пушкин, зимний вечер. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То как зверя назовоет, то заплачет, как дитя. То по кровле обветшалой вдруг соломой зашумит, то как путник запоздалый нам в окошко застучит. Наша бедная лачушка и печальна, и темна. Что же ты, моя старушка, приумолкла у окна? Или буря завыванием ты, мой друг, утомлена? Или дремлешь под жужжанье своего веретена? Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей. Спой мне песню, как синица тихо за морем жила. Спой мне песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. То как зверя назовоет, то заплачет, как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей. Выпьем с горя, где же кружка? Сердцу будет веселей.